Электрокамин – это прекрасная альтернатива классическим каминам на дровах. Среди преимуществ – малый вес, быстрый монтаж, а также возможность установки в любом месте квартиры или дома. Модель Ibiza обладает всеми вышеперечисленными плюсами электрокаминов. Он предназначен для настенной установки, так как выход тепла происходит из нижней части корпуса. Для этого в комплекте с камином есть специальная монтажная рама. Важно установить камин на высоту не менее 40 см от пола, а также не размещать возле него легковоспламеняемые предметы. Дизайн камина выполнен в стиле хай-тек. Строгие прямые линии панорамного стекла с широкой черной окантовкой подойдут к любому интерьеру, будь то жилое помещение или офис респектабельной компании. Система динамической подсветки создает иллюзию тлеющих дров, переливаясь всеми цветами и оттенками настоящего живого пламени. Для создания максимального комфорта яркость подсветки можно регулировать, пользуясь как панелью управления, расположенной на боковом торце камина, так и пультом управления, идущим в комплекте. Камин рассчитан на два режима работы мощностью 750 и 1500 Вт, чего хватает для обогрева комнаты площадью до 20 метров квадратных. Для точной настройки каждого режима используйте регулятор мощности на панели управления. Покупайте этот товар на 27 UA, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Пока!